Как быть, если у вас квартира на высоком этаже и стал вопрос об охлаждении? Работы на высоте сильно затрудняет монтаж внешнего блока. Они могут быть двух видов. Нифига не безопасно и вообще страшно. Первый с использованием автовышки. Это непростой и опасный способ с точки зрения исполнения. К тому же машину не всегда удается подогнать к дому. Ты там привязываешься к люльке. Видели когда-нибудь, как кран падает? Если она падает, ты падаешь с нее просто лицом в асфальт. Второй способ – это привлечение альпиниста. Трудность в том, что очень сложно найти специалиста, который умеет обращаться с инструментами для монтажа кондиционера. Наши монтажники обладают огромным опытом и смогут выполнить такую работу качественно. Обращайтесь.